да, для тоталитарности там же что важно? Вот этот вот один нижний полюс, это освоение это огромного количества энергии. И крайне важна тоталитарная идея. То есть идея должна быть мощная, такая, чтобы люди готовы были ради нее там, значит, ну, положить жизнь. Мощная идея, соответственно, кроме мощной идеи, есть лидер, пророк, который ее озвучивает, и дальше структурированная иерархия, выстроенная иерархия, движение там наверх там, и так далее. идея должна быть мощная. У нас тоталитаризм в этом смысле невозможен, потому что эти, как ты говоришь, мрази, они не просто патриотизм убивают, они и тоталитаризм убивают. Да. Потому что вот на таком формализме никто не поверит вот так вот. То есть если, а если какая-то группа, ну, а есть группа, захваченная этой ненавистью, но реализация этой ненависти, такой ну, патриотичной ненависти в стране, это гражданская война, потому что эта ненависть направлена внутрь страны. То есть внутри страны, условно говоря, против каких-то там не там каких-то не в том языке говорящих, а тоталитарная идея, она же должна как бы, сплачивать всех, а враги должны быть, ну, часть врагов есть внутри, но основной враг должен же быть где-то вовне. Потому что если у нас основной враг России, оно получается вся как бы ненависть в основном как бы направляется внутрь, то это как бы реализация это только гражданская война. там другого варианта нету. Ну, все формы гражданских конфликтов. Но учитывая то, что в большинстве случаев, вот то, чем ты говоришь, это профанация, то оно как бы вот в таком провинциальном в тоталитарном варианте это развивается. Оно какое-то ужасное, конечно, какое-то ну, излуковатое. Вот эти придурки приходят на рынок Петривка в санитарных костюмах, и еще что-то там вещать. Еще полицию с собой же взяли, чтобы их прикрыли, морду не набили. Uh -huh. Что настоящий э, красный, э, этот, коричневый рубашечник, какая полиция? Он сам, он он идет в бой. Он, он сам идет бой. Mm -hmm. бой. То есть это боевые отряды были. А это комсомольцы с цикуны. Вот, это, вот, вот, им взяли полицию и ходят и чистят там чего-то. Вот это провинциальная ничтожность даже тоталитаризма. Mm -hmm. То есть Хотя, на самом деле вот, вот эти там, условно, люди, которые были на Петровке, думаю, что у них была ну, прекрасная, возможность вообще зафиксировать правонарушение, потому что... Они э... зашли на арендуемую территорию, yeah. да. нарушили, ну, производственный это, процесс, нарушили конституцию, нарушили начать это фиксировать там, да? Для того, чтобы, ну, потом... Треба ответить. было гарно украинскую мову сказать, геть мрази, звідси, бить працювати. Да. Працюйте, а не вот тут, как малохольные, какие-то психиатричные хворые ходит в костюмах. Полиция, вызывайте психиатрию.